Я так понимаю, что-то сейчас будет, да? Всем привет. Ой, сегодня приехали мы. Ой, с Туапсе. Ой, как тахикардия у меня поднялась. Прям дома осталась, никуда не поехала. Надо было съездить. Вернее, поехала, но получилось так, что опять приехала. То ли эта погода на меня так действует, странно. Я не сказала бы, что я так устала. Ну что, я приехала, ну ехал я в поезд, душно было. Вот единственное, было душно, вот это вот никуда не отнимешь. Что-то ветер какой-то сильный поднялся, и там все почернело. Вот здесь. Это телефон у меня свет дает очень яркий. Да ё, упала это, вешалки 2 штуки. Халат мой южный, ой, светится, хотела сказать, высох, наверное, уже при таком порыве ветра, что он просто, ой, накрыл меня. Сейчас мы его снимем. Только повесил, а что он синтетический, он быстро сохнет. Да куда ты? Другой халат хотел выскочить вообще. Убегают от меня все. Кошмар какой-то. Сейчас. Прям ветер такой, прям сшибает. Угу. Наверное, будет дождь и сильный ветер. Я, конечно, эту сторону сейчас закрою. Если будет сильный дождь, я не буду снимать. Но, по-моему, какое-то как ураганное что-то идет. Ой-ой. Вот так. Сейчас мы закроем. Сейчас. Я закрою на всякий случай. Вот так на эти самые. Потому что что-то такое сильное, по-моему. Я вот там оставила открыть, моя штанинина защемилась, а я вот так оставлю, вот половинку, вот так, все. Всем пока-пока.